Ян Валиев – один из самых опытных и продвинутых спортсменов России, участник и победитель многих соревнований. На сегодняшний день Ян дает уроки для профессиональных спортсменов, для тех, кто разучивает трюки, ставит правильную технику прыжков. А в свободное время Ян занимается ремонтом кайтов. Сейчас он живет в Благовещенской станице в Благе, центре кайтсерфинга в России.